вкусненько. Вот мы наловили очень крабов и красиво. ждем, пока нам их Красиво, жарят. Мы пока Да, начинаем здесь пиво. никто не боится. Все, ты прилег вообще Лежим как на краб. мотне вот на этой, где все ногами топчут вонючими. Будь здорова всем. Молодец. Семка вообще у нас с пола ест уже. Видеозапись. Самый юристический юрист. Привет. А туалетик у них очень чистенький. Да? И бумага, и мыло, и все есть. Удивительно. У них так все, мне кажется, тут довольно-таки так